На конкурс дети читают стихи. Икиева Кристина, 2-й В класс. Стих «Осень». Осень наступила, высохли цветы, и глядят уныло голые кусты. Вянет и желтеет травка на лугах, только зеленеет озень на полях. Туча небо кроет, солнце не блестит, ветер в поле воет, дождик моросит. Воды зашумели быстрого ручья, птички улетели в теплые края. 2-й В. Плещеев.